Всем привет! Вы на канале События недели, и спасибо вам за активность на канале. Обзор событий в Исландии. В четверг утром, около 6 часов по местному времени, вулкан Фаградальсфьял на горе Исилингарфилл проявил новую активность, извергаясь к северу от Гриндавика. Трещина, протянувшаяся на 3 километра от Сунднука на юге до восточной оконечности Стораскакфелла, впечатляюще схожа с тем, что случилось 18 декабря 2023 года. Поток лавы, двигающийся со скоростью 500 метров в час, уже пересек главную дорогу и быстро продвигается по Гриндавикурвегу в сторону отклонения к Голубой лагуне и электростанции в Сварцинге. Предварительно спа-центр Голубой лагуны был эвакуирован за день до начала извержения. Ландснет следит за движением потока лавы, однако две мачты на линии Сварцингис, находящиеся ближе всего к оборонительным сооружениям, остаются защищенными. В случае проблем с линией Сварцингис возможно отключение электростанции. В Судурнесе объявлена чрезвычайная ситуация в сфере общественной безопасности из-за возможной нехватки горячей воды на полуострове Рейкинес. Жители вынуждены экономить горячую воду и электроэнергию. Власти уверяют, что авиасообщение не пострадает, но в аэропорту Кеблавик из-за сложившейся ситуации временно отсутствует горячая вода. На данный момент ограниченные нарушения в работе аэропорта замечены, и ситуация тщательно мониторится. Лава, достигнув территории, повредила трубы горячего водоснабжения, идущие от электростанции Сварцинге к другим городам полуострова. В настоящее время ведется укладка новых труб, и строительство проходит на полной мощности. Для восстановления горячей воды в регионе и обхода проблемы потребуется не менее нескольких дней. Из-за текущей ситуации в Рейкинесбаре сегодня был установлен рекорд по продаже газовых баллонов. На данный момент все баллоны распроданы. По всей видимости, люди намерены отапливать свои дома газовыми обогревателями, так как во многих частях полуострова Рейкинес отсутствует горячая вода. Завтра занятия в детских садах и школах Рейкинесбара отменены из-за нехватки воды. Отмена занятий будет действовать до восстановления водоснабжения. Также временно закрыты все спортивные сооружения, тренажерные залы и бассейны. Ратуша и библиотека также будут закрыты. Канал признателен за активное участие сообщества и выражает благодарность зрителям за поддержку, комментарии и лайки. Пожелания всем зрителям мира, добра и здоровья. Берегите себя и своих близких.